Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромоксами Якобс запрошує гостей. Знаєте, що мені більше все подобається притування кави це мить, Коли відчуваєш цей аромоксамит, до нас прийшла людина, якій ви вже вже довіряєте, який місяць поспіль не тільки дня і тижні. У нас відомий гастроентеролог Лариса Боченко. Доброго ранку, пані Добре. Ларису. Ой. Страшно, як то кажуть, жити новий рік попереду. Хочеться все спробувати скуштувати. Не ну, якошу сказала, що цілий рік нічого не їсти, щоб на новий рік все таки наїстися, як не переживати. Точно не следовать. А пережевывать? Вот правильно совершенно. Пережевывать это абсолютно точно. Но голодать или удерживать себя от приема пищи даже короткое время, даже 31 числа, когда хозяйкам некогда пообедать или поужинать, вот этого как раз точно не стоит делать. Все наоборот. Нужно в меру употреблять пищу, то есть спокойную, такую щадящую 31 числа. І наш кишечний тракт буде готовий потреби, ну, условно, готов потребувати все, то, що ми хотіли на новий год. На Год, щоб вкусності потребувати. Так, ну у нас такий, знаєте, класичний набір а, ще з радянських часів. Ну, хто як жив з одного боку, дивіться, а, те, що ми можемо традиційно побачити на новорічному столі, це салати. Ну, один з них це найголовніше Ммм, Смакота. А, салат з кукурудзом. Крудзою, крабовими паличками, там сир, майонез ще бачу. Так, у нас є шпротики. Шпротики, ну як, запотіло за філіжаночку і шпротики. А ще краще, ось у ці канапки з червоною ікрою, ну куди без курча табака? Так, ось наші курча табака. Ну і нарешті тортик з 2012 цифрами. Скажіть, будь ласка, як втриматися? А якщо вже так і є? Какие последовательности можно есть? А, и чем запивать треба Вот то, что у нас на столе. Что вы порекомендуете? Ну, начинать нужно с такого салата, которого у нас здесь, к сожалению, нет. Угу. Но ну, думаю, что будет на столах наших всех сограждан. Это салат овощной. Легкий, который заправлен не майонезом, а лучше растительным маслом и лимонным соком. Это будет замечательное начало трапезы и окажет желчегонный эффект. Ну, извините, у меня немножечко будут такие медицинские термины. Но это очень разумно. важно. Желчегонный эффект для того, чтобы подготовить все пищеварительные отделы наши для переваривания более сложных продуктов. Поэтому начинать все же нужно с овощного салата, заправленного растительным маслом. Иными словами, мы имеем свой организм и шлунково-кишковый тракт подготовить до вживания таких тяжких, важких продуктов. Да, совершенно верно. Так. Он должен понимать, что его ждет, угу. поэтому салат. Если мы говорим о том, чем запивать, но я бы не рекомендовала, рекомендовала вообще запивать пищу, но в течение вечера, ночи мы все равно будем употреблять снук минимум спиртные напитки и не спиртные то вот в этом случае как раз лучше выбрать один напиток спиртной один единственный не смешивать и не делать коктейли не э, менять напитки в течение вечера или ночи потому что на самом деле наш организм сложно привыкает к новым даже если это не новое в жизни но новое в эту трапезу поэтому выберите себе напиток который вам больше всего нравится может быть если это будет крепкий напиток то отдать дань новому году и глоток шампанского сделать а затем продолжать любимым или желаемым напитком Пані Ларисо, продовжуємо. У нас є а, дзвінок перед тим, я нагадаю, що кава, яка має такий аромат, може назвати тільки Рому Смитовою, я про Якоб Смонарх. Доброго ранку вам. Алло. Д Доброго здоров'я. Швиденько питання. Пане Руслане, даю питання. Значить, скажіть, будь ласка, багато людей. Багато людей просто-напросто послідовність їди неправильно роблять. Це спочатку треба їсти, те, що швидше о, засвоюється. Тобто э, води, э, ну там, э, так, так. Питання, ще, питання потім, в чому? Питання, значить, який потрібно час між э, прийомами певної їжі. Різних страв. добре, э, Різних? Добре, добре. Дякую. Ну, в любом случае, все подряд есть, не останавливаясь, безусловно, не следует. Как правильно было сказано в сюжете, нужно танцевать, двигаться, общаться. А еще и такие, нужно съесть сразу все, бо съедят. Таких я знаю. Ну-ну. Это как раз э, вот это соревнование, между прочим, выиграет самые здоровые и сильные, а те, кто, может быть, не знали о том, что они здоровы, упадут посреди вечера. Поэтому не следует устраивать соревнования, а кушать все очень дробно, размеренно и по чуть-чуть. Вот что самое главное, если вы хотите попробовать все эти замечательные блюда, которые мы, как правило, готовим к Новому году, то нужно это сделать совершенно маленькими порциями. И между этими порциями сделать перерыв. Какой перерыв? Все зависит от блюда. Если мы едим курочку, то после нее нужно потанцевать часок. Если мы съем... Лі салат тут перший наш, то можна віддихнути минут десять і вже далі приступати слідуючим блюдом. Так, от ми там почули деякі парати, не поради, поради а, з приводу того, щоб якомога виваженіше поставитися до тих страв, які бути на новорічному столі, і якоюсь певною мірою все таки а, позбутися такої хвороби, як метеоризм, так, и чтобы не был музычным Новый Рик и подальше дни. Скажите, какие спорады, кроме того, соку, например, яблочного сока, не можно пить, потому что он выкликает там брудиня, або еще что-то. Что еще? Запивать минералку, або просто водой? Водой, безусловно, но это не самое главное. Самое важное, это чтобы белки, вот, например, если мы съели курочку, вот тот перерыв очень важен перед десертом, потому что если перед мы... Солодким. Совершенно верно. Если мы употребляем белки, или шпроты, или салат, с майонезом, где тоже много белковых составляющих, сразу после этого употреблять десерт или пить сладкую газированную водичку, или тот же компот, или фрукты употреблять. Вот, как ни странно, угу. этого делать категорически нельзя. На самом деле, эти углеводы не переварятся, а на самом деле начнут бродить, вызывая тот вот, пресловутый угу. метеоризм. А червоная икра вот на белому хлебе еще с маслом. Ну, все же неправильно, а смачно да, но на самом деле, если мы вот такой бутерброд возьмем, ну как бы немножечко это устарело, да, для Советского Союза, когда только-только, когда начало было, все только появилось после войны, то и это было и это как деликатес. совершенно верно, и как деликатес употреблялось, это имел на жизнь. Сейчас же, если мы говорим о правильном употреблении икры, нужно положить на белок от яйца, лучше еще перепелиного, вот тут небольшую кофейную ложечку икры, это будет прекрасное сочетание, правильное сочетание, легко переварится и отдаст икра все, что она в себе имеет хорошего. Тут же масло и хлеб будут препятствовать всасыванию полезных веществ. А пищев. мы же зна знаем, что переполненные яйца не имеют холестерину. А, а это, это тем важливо. более еще без желтка, один белочек. И что вы будете есть на Новый на останок? На самом деле много салатов. Единственное условие – это майонез должен быть приготовлен дома, а не в магазине куплен. И десерты будут очень легкие. Это будут все фруктовые желе, разнообразные такие панахоты, например. Вот, вот это так будет. А домашний майонез, мы помним, это олия, да, солнечниковая, жовток, або можно на оливковый. Любая любое масло. Олия, горш... жовток. Лимонный сок. И герчица, и герчица. И, все. и все. И дуже перетета, все, все або шимирно. на блендере сбитое. Лариса Боченька у нас была в гостях. Привідний гастронтролог, дякуємо вам за поради. Спасибо. І ви, любі наші глядачі, просто дослухайтеся до свого організму, і нехай Новий рік буде здоровим. А ви почуватися, маєте себе ось так. Дослухайтеся. Смачне життя не тільки на столі, а.